Якобы школьников заставляют изучать православие, даже ввели новый предмет. Представители других конфессий и религий возмущены. Детям не дают права выбора. В общем, заставляют ли учить новый предмет на оккупированной территории на самом деле? Нам э, позволил выяснить житель Луганска Максим Яковлев. С третьей четверти, то есть после Нового года, в лукавских школах в третьих-пятых классах появился новый предмет, основы православной религии которые преподают э, либо э, деятели православной культуры нашей области, либо ученики старших классов э, семинарии. Если же э, желание ходить на этот предмет у родителей или учеников нет, то через заявление от родителей э, ученик может не посещать данное мероприятие. Ну, то есть, если, проверяю, если подводить итог, то да, действительно, основы православной культуры и основы православной веры теперь изучаются в средних школах Луганска, но вроде бы не э, в обязательном порядке, ну, головная, в принципе, щуп, можно от этого отказаться. Ну, главное, чтобы она была в целом месте, потому что факт того, что она взяла на общание, не будет. Нет, всегда можно попросить будет. передать тебя анафеме.